Колокола памяти – это буря эмоций, прекрасное настроение, радость и множество ярких впечатлений. Вот уже 15 лет фестиваль молодежного творчества является связующей нитью разных поколений. Наша с вами святая обязанность – нести и передать в последующие поколения память о великом подвиге наших дедов. Наша с вами святая обязанность – помнить и быть достойными их. Дорогие друзья, вы эту обязанность несете в творчестве. Творчество – это то великое искусство, которое отделяет добро от зла. Ведь всем известно, даже в самые тяжелые годы Великой Отечественной войны творчество было всегда. На гостеприимной сцене Дома культуры Боровического комбината огнеупоров выступили творческие коллективы из Пестова, Любытина, Боровичей, Хвойнинского округа и Акуловского района, которые через художественное слово и визуальное искусство, песню, танец, игру на музыкальных инструментах выразили свою любовь к родине. Тане Савичевой было столько же лет, сколько мне теперь. Она могла бы уже давно вырасти, но навсегда осталась девчонкой. Она осталась там, моя подружка. Таня Савичева. Ее везли из осажденного Ленинграда на Большую Землю. И дорога, названная дорогой жизни, не смогла подарить Тане жизнь. У жюри была нелегкая задача определить победителей, ведь все участники на высоком профессиональном уровне представили свое творчество. Закаты алые, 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 перебоем выстрелы не слышны. Всего в финальном гала-концерте выступили 70 лучших участников фестиваля, и каждый из них уже победитель. Он подарил зрителям настоящий праздник искусства.